Shri Shri Radha Rasuda Nidhi, verse 246. So I start from the beginning, yes? May Shri Radha protect us as she smiles when Hari, who sees his own reflection in her shining golden breasts, tells her. Стих 246 Радха Раса Суданитхи. Пусть же Шри Радха, улыбнувшаяся, когда Хари, увидевший свое отражение в ее сияющих золотистых грудях, сказал ей. I see two beautiful boys in your breasts. Я вижу двух прекрасных юношей в твоих грудях. Their luster, their effulgence steals the glories of hosts of blue lotus flowers. Их сияние похищает славу множества синих лотосов. Their forms enchant me completely. Их формы полностью очаровали меня. Make me your girlfriend, so that these two boys can tightly embrace us young girls. Сделай же меня своей подругой, чтобы эти двое юношей могли крепко обнять нас, юных девушек. Hari, enchanted by his own sweetness. И пусть эта улыбка, да, защитит нас. Комментарий называется «Хари, очарованный своей собственной сладостью». Commentary. After making love, the divine couple sits upon their bed of flowers. Комментарий. После занятий любовью божественная чета садится на своем цветочном ложе. Their dresses and ornaments have fallen off, and their bodies are covered with sweat drops. Их одежды и украшения пали с них, покрытых капельками пота тел. The maidservant is fanning them, as Srimati tells Shyama Sundara. Служанка омахивает их, в то время как Шримати говорит Шрямасундаре. Quickly dress me before my girlfriends come here and make fun of me. Она говорит: быстро одень меня, а то скоро придут мои подруги и станут подшучивать надо мной. Mohan engages himself in painting leaf pictures on Swamini's breasts when he suddenly sees himself reflected in the two shining golden mirrors of these breasts. И тогда Мохана занял себя в рисовании узоров в виде листочков на грудях Свамини, как вдруг он увидел себя отраженным в двух сияющих золотистых зеркалах этих грудей. Krishna's sweetness is ever fresh, just like the water in a river stream. And therefore Krishna, even Krishna, is astonished by his own beauty. Сладость Кришны всегда свежа, так же, как вода в потоке реки. И поэтому даже Кришна привлекается своей собственной красотой. When Krishna sees his own form, he becomes astonished and he develops the desire to taste himself or to taste it himself. Когда Кришна видит свою форму, он привлекается и начинает желать ощутить вкус самого себя. And when he sees his own beauty reflected in the clearly shining golden mirror-like breasts of Shri Radhika, he becomes even more enchanted.
Даже когда он... No problem. I didn't know how far you want to. Yes, go on. Даже когда он видит свою красоту, отраженных, ясно сияющих, золотистых и подобных зеркала в грудях Ширадики. And when he sees his own beauty reflected in the clearly shining golden mirror-like breasts of Sri Radhika, he becomes even more enchanted to the extent that he thinks himself to be a young gopi like her. Когда он видит свое отражение в этих золотистых, подобных зеркалах, грудям Шри Радхики, он еще больше очаровывается собой. И чтобы увеличить это, он начинает думать о себе, как о юной девушке, гопе, подобной Радхике. So, Radha Charan, you have heard more than me, because in the mornings you were so lucky to hear Gurudev about the breasts of Srimati Radhika. And I can only feel like now here that because Krishna is doing the Manjari Seva, he also has a tendency to feel like a Manjari, right? He feels like a gopi even. That's why when he sees his own reflection, he sees it from the perspective of a gopi. Сунити говорит, что Рада Чаран, ты, ну, у тебя такая великая удача, ты каждое утро можешь слушать беседы по этим книгам Гурудевам, пожалуйста, ну, просит поделиться. Говорит, но мне очевидно, что когда Кришна занялся севой, такой же, как совершает Манджари, он неминуемо начал ощущать то же, что чувствует Радика, но в его случае это была Гопи Бава, он захотел стать... проникся чувствами гопи. И мне нравится говорить по-русски, потому что английский мне так себе. I think it would be better if I will speak in Russian and Vrinda Mohini will translate. Когда мы сейчас читали это, я подумал, почему Кришна привлекается самим собой. We have read these lines. I was thinking, why Krishna is attracted by himself? When he sees his own reflection, why he's attracted? Yes, sorry. Я подумал, да просто потому что его красота, она происходит из любви Шримати Радхики. I saw that because of the fact that his beauty is taking its root. It's rooted in Radhika's love, в любви Радхики. Как наш Пуни часто повторял, ну это на самом деле из комментариев Шриманда Сдабаджи Махараджи, что према побуждает Кришну танцевать, побуждает преданного Кришну танцевать, и сама према танцует. As our devotee here, Пуням, he used to say many times, actually, he was repeating the words of Srila Anantadas Babaji Maharaj, these very nice words that prema makes Krishna to dance, dancing itself, and make everyone to dance. Мы читали по утрам с Шрила Гурудевом стихи, которые прославляют юную грудь Шримати Радхики. And this week, we have been reading the verses all this week, verses about glorifying beauty of Radhika's breast. Youthful breasts. Шрила Гурудев подчеркнул юная грудь. And Шрила Гурудев, he stressed that not just breast, but youthful breast, young breast. Что она полна, всегда готова накормить, дать полностью, сполна. И своему возлюбленному Кришне, ее груди подобны корзинам, в которых есть все сокровища, в которых Кришна нуждается. And he said that why young breast? Because young breast is capable of feeding. In every time she can feed everyone, and her breasts are like baskets where inside there are anything what Krishna would like to have.
То есть это ее грудь, она наполнена махабхавой, ее необычайными различными чувствами любви к Кришне. So her breath is filled up to the top with mahabhava of every taste Krishna wish to taste. Если даже любовь этого мира делает людей красивыми, люди становятся людьми благодаря любви. In Russian it's so connected. На русском это звучит очень так. Люди, любовь. У вас просто Радхачаран, у вас стук такой постоянный на фоне, поэтому тяжеловато слышать. Я сейчас выключим до вентилятора. А, и еще раз, пожалуйста, повторите, потому что прям приходится очень сильно ухо напрягать. Любовь делает красивыми людей даже в этом мире. Даже людская любовь делает людей красивыми. He's saying that even in this world, in material world, love makes people beautiful. In humans, not just people, humans. Почему я так говорю? Потому что Шри Гурудев проводит различия между человеческой формой жизни и когда вроде как похожи на людей, но живут не как люди. Okay. So he's saying human, not people, but human, because Gurudev, he's stressing that not every person who looks like a human, he is not human inside. He can live in like in animal consciousness. Если даже такая любовь делает людей красивыми, что говорит о том, каким красивым Кришна становится благодаря тому, что он получает любовь Шри Матери, как он расцветает. So even this in this material world, love makes human beautiful. So what to speak of Krishna, he is taking all his beauty from limitless Radhika's love. И что удивительно, в объяснении Шри Гурудева про слабение юной груди Шри Мати Радики, то, что он говорит, что посмотрите, она настолько искусна в своей любви, она одновременно дает все, что необходимо своим возлюбленным, и в то же самое время она кормит своих детей, своих даси. То есть этой же любовью, этой же грудью она отдает то, что необходимо ее дать, ее служанкам. And Gurudev was saying that see how expertly Radhika, having one like pair of breasts, how she is simultaneously she can give pleasure to her and all what her lover needs, and in the same time she is feeding with emotions her manjaris, her kinkaris. Более того, дети в приоритете. Moreover, he's saying that her dasis, her kids are in priority. Потому что без них она не сможет исполнить желание Мохана. Why they are in priority? Because without them she cannot fulfill Mohan's wishes. И медитация на юную грудь Шри Мати Радхики является средством, то есть фактически это означает соприкосновение с высшей формой любви, с махабхавой, с настроением Шри Мати Радхики, делает сознание чистым, красивым и, способным к служению в Нипунже. So meditation on Radhika's breath make the consciousness ready to fulfill this service in Nikunja. It's cleaning the consciousness. И наш духовщик призывал нас, он говорил, вы должны постоянно ходить в медитацию на юную грудь Шри Мати Радхики, в том смысле, как я это понял, что все время искать соприкосновение с ее настроением, с ее милостью. Gurudev was saying that you should constantly meditate on Radhika's youthful breath, and I thought that it means that we should be always in touch with her emotions and with her mood.
I don't want to speak more, sorry. I feel some hesitation if I will speak more. You feel what? Some hesitation? Yes, if I will speak more. Я говорю, что я не хочу говорить больше, потому что чувствую некоторое беспокойство. Я не знаю, сколько я могу говорить, чего говорить. Я очень неопытный. Сейчас к нам Джананда присоединится. Where's our Maharaj Jananda Ji? So just a minute, I'm coming. He's coming. So yeah, it's a beautiful thing to hear how the 236 in the Manjari bath, in the consciousness of a Dasi, we are nourished by meditating on Shrimati Radhika's golden breasts. Сумите говорит, что прекрасно услышать, что медитируя на грудь Радики, мы можем, как дети, да, медитируют на грудь мамы, получать питание за счет этого. What is inspiring the lover to feel her emotions is also inspiring the dasi to come closer and to feel nourished and to feel blessed. То есть грудь, она вдохновляет возлюбленного, да, почувствовать эмоции его любимые. Также даси, они тоже хотят быть рядом для того, чтобы напитываться, получать благословляться, да, этой грудью. So we are concentrating on our mood as the servant of Shrimati Radhika's feelings and to also experience how she feels. И как для того, чтобы служить ей, мы должны полностью концентрироваться на том, что она чувствует, что она испытывает в каждый момент. Why? Because we want to serve her feelings. Почему? Потому что мы хотим служить ее чувствам. We have to become like the mirror of her breasts for the mirror of her emotions. Мы должны стать зеркалами, как груди, да, ее зеркальные, так и мы должны отзеркаливать ее эмоции. The mandaris, this is also translation of the word, means the mirror of the mind of Shrimati Radhika. Слово манджари также можно перевести как зеркало ума Шримати Радхики. So when we in our feelings of a dasi experience Shrimati Radhika's merciful breasts, we experience her merciful heart full of compassion to us. With the desire to bring her into her service again, to bring us into her service again. И вот эта грудь Шримати Радхики, это для нас такое, да, благословение, вдохновение на близость к ней, и она вдохновляет нас снова и снова приближаться к ней для того, чтобы совершать свое служение. This is our first lesson. We connect with the feelings of Shrimati Radhika and her desires. Not even we connect with the desires of Mohan in the beginning, although later it will be known, because by knowing Shrimati Radhika's desires, we will also know Mohan's desires. И первый наш урок — это именно соприкоснуться с чувствами Радики и с ее желаниями, потому что потом, когда служанка становится более опытной, она, конечно, понимает уже желания Мохана, но первым делом нужно сосредоточиться именно на желаниях Радики. But I just want to stress this point that because we want to be in the mood of sty bath, we always see all the leelas from the perspective of the dasi and the servant of the dasis. И как Гурудев нас, да, всех призывает к стайбале, и для того, чтобы стремиться к ней, да, двигаться к ней, находиться в ней, нам нужно каждую лилу рассматривать с позиции служения, с позиции манджари, да, с позиции служанки, какое служение там можно совершить. But I am eager to listen also from
Oh dear, Jayananda Maharaj, what have you realized about the hearing from Gurudev about Srimati Radhika's beautiful breasts? Я хотел бы послушать от Джайананда Махараджа, что он осознал, услышал о том, как когда Гурудев говорил про юную грудь. So, I don't know, I'm realizing or not, but I'm strongly feeling. Я, говорит, не знаю, осознал я что-то или нет, но я очень сильно почувствовал. Yeah, consciousness, bodily consciousness. So if we are material consciousness, bodily consciousness, then automatically our eye got to see material beautiful things. Я осознал, что если мы находимся в материальном самоотождествлении, то естественным образом наши глаза будут искать красоту этого материального мира. Then, especially for man, male person, male consciousness, got to see the face of lady and kind of bodily part of lady, like breast. Мужчины, всем известно, да, что особенно мужчины в этом материальном мире, их в женском облике привлекают две вещи. Это красивое лицо и грудь. Это то, на что они обращают внимание. So that's many people experience, I guess. И мне кажется, что очень многие мужчины это знают сами. And this is the influence of Mahamaya. И это действие Махамайи. So then, next question is how to beyond the influence of Mahamaya. И становится вопрос, как обойти влияние Махамайи. So then, our meditation object should change. Это может произойти, если мы сменим объект нашей медитации. So then, best to way to meditate is Radhika's face and Radhika's breast, Radhika's body, a part of bodies. И мы должны сменить наш объект медитации на лицо Радики и на ее прекрасное тело, ее грудь. Maybe I'm listening since 2013 or 2014 from Gurudev. Я слушаю Гурудева из его уст с 2013 или 2014 года. So at that time he's telling us, but I don't sometimes, you know, I don't understand theoretically, but I don't understand so much. И я тогда очень многое теоретически принимал, но не понимал так глубоко. So, you know, we want to be Madhura Rasa. You know, then how we go to go to the breast milk of, you know, Radhika? Sorry. Jayananda Maharaj, please can you repeat not so fast because I cannot hear the word. Okay, so, we want to be in Madhura Rasa. Мы хотим быть Madhura Rasa. So then Gurudev said, you know, you become baby. Go to see, you know, go to Radhika's breast and suck the milk. Но Гурудев, мы хотим быть Мадхури Раси, но Гурудев говорит, вы должны стать подобно грудным детям, чтобы пить молоко из груди Радики. Because at that time my desire is maybe mixing with Saki Baba and Gopi Baba and Manjari Baba. Тогда, когда он это говорил, наверняка мои желания были, то есть у меня было смешанное желание и Гопи Бабы, и Саки Бабы, Манджари Бабы, все было перемешано. But now I more understanding, more clear. So if we fix in Manjari Baba, но теперь я для себя понял все лучше. Если мы зафиксированы в Манджари Бабе, then we are baby of Radharani.
тогда мы как дети Радхарани. So we need breast milk of Swami. Because... Нам нужно молоко Свами. And then I also start meditating like this. Я начал эту медитацию. Then, oh, actually true. We need food, spiritual food. И я понял, что это истина, это правда. Нам нужна эта духовная пища. Also, we need spiritual name, spiritual, you know, form, spiritual guna qualities and lila, etc. Я понял, что нам нужна не только духовная пища, но и духовный облик, духовные качества и духовные игры. Then, you know, we like to see beautiful breast, beautiful face. Нам нравится смотреть на красивое лицо или красивую грудь. Well, for lady, maybe beautiful, you know, man's face or kind of, you know, strong some quality or whatever. Ну, если да, как бы, ну, наслаждение чьими-то качествами для мужчин, они смотрят на внешность, а женщины, например, они могут привлекаться, ну, мужской силой, да, его какой-то вот качественный характер. But, you know, among the ladies, Radhika's face is most beautiful. Но без сомнения, у кого самое прекрасное лицо и форма, конечно же, в Шримати Радхике. And Radhika's breast also similarly most beautiful, most wonderful. И Радхики на груди, без сомнения, самое прекрасное. Especially here in Braja, in Vrindavan. The strong influence of Yoga Maya. Особенно so, здесь, во Вриндаване, где очень сильное влияние йога майи. More easy to meditate, more easy to feel that kind of meditation and feeling. Здесь, во Вриндаване, легче медитировать, легче ощутить, почувствовать. And this kind of, this kind of bhajan, and meditation and help us to grow nicely. И такой тип бхаджана медитации. I said that to grow and more fix and more, you know, we can more see clearly our swarupa, and we could know more reality in spiritual world. Благодаря такой медитации и находясь во Врадже, мы можем лучше почувствовать здесь, находясь здесь, наши качества, нашу сварупу, все, что касается нашей духовной формы. So therefore, this kind of meditation of Radhika, any part of Radhika, It helps us in spiritual platform, also in our swarupa vesha. И медитация на каждую, на любое, любую из частей прекрасной формы Радхики, несомненно, поможет нашей медитации на свою собственную духовную форму. And then today Gurudev give us, you know, some insight for us in reading Radha Rasa Sanidhi, I think 42. Мы сегодня читали 42 стих, Шрирада Раса Суданитхи, Гурудев нам дал очень вдохновляющую идею. Many people know Jivadaya, Namaruchi, Vaishnava Seva. И многие из нас знают это выражение «дживадоя намаручи вайшнава севая». So «дживадоя» means we are thinking merciful to other living entity.
когда мы слышим Дживе Доя, да, милость к Дживе, нам сразу на ум приходит, ну, это нужно быть милостивым к другим живым существам. That's also true. But at first we have to be kind, merciful to our own self. Это да, это важно быть милостивым к другим, но прежде всего нам нужно стать милостивыми к самому себе. At first we have to be spiritualized, we have to be self-realized, or we have to fix ourselves in our Swarupa Vesha, also our Ishtadeva Swamini. Что значит быть милостивым к самому себе? Это быть милостивым к своему истинному я, то есть узнать, кто же я на самом деле, становиться в своей сварупе, установить свою Иштадеви. This is means like kind of, you know, sucking breast milk of Srimati Radhika. И это можно сравнить как раз с тем, как ребенок, да, он питается грудным молоком Радики. Hearing Swamini's katha also, like breast milk. И слушание катхи о Радике — это то же самое, что пить ее молоко. Or meditation also, like sucking breast milk. И медитация тоже может быть сравнена с питанием таким грудным молоком. When we fix ourselves in the service of Radhika, or fix our Swarupa, at that time we can help others. И только когда мы зафиксируемся в нашей Сварупе, мы тогда сможем помогать другим. So, like ourselves and guru that we are discussing, many guru has Sanchari Baba. И мы обсуждали с Гурудевом эти темы, и он сказал, что многие гуру находятся в Санчари Баба. If Gurudev is Sanchari Baba, how disciple can be in Sai Baba? Если учитель в Санчари Баве, да, в непостоянном настроении, то как ученик может быть в Стае Баве, как он может обрести фиксированное, зафиксированное настроение? So if guru fix one point in Stai Baba, Radha Dashi Manjari Baba, at that time guru can give Stai Baba to the disciple. Если сам Гурудев зафиксирован в своей Стае Баве, тогда он может передать эту Стае Бабу своему ученику. Of course, you know, Gurudev has Stai Baba. Therefore, you know, disciple should have Stai Baba. That is no. Если у Гурудева Стае Баба, то, соответственно, ученик может обрести эту Стае Бабу. Disciple also has to, you know, assign and surrender, try to fix ourselves, because nobody help us if we do some practice. He should assign with Gurudev. You know, like I said, even though Gurudev may fix one point to Stai Baba, like kind of, you know, like a Manjari Baba, he may sit there. But the disciple may not. So if he's not surrendered, right? If he's not surrendering to Gurudev. Yeah, like you know, assigned to Krishna, surrender to Gurudev. Also, we have to endeavor to fix ourselves 24/7. If without our endeavor, we cannot make it. Even though Gurudev is so great. Поняла. Okay, I got it. Я просто уточнила, да, правильно ли я поняла. Джайнанда Махарадж говорит, что Гурудев может быть очень высококвалифицированным, может быть в своей Стае Баве, но и он хочет дать Стае Баву ученику, помочь ему, да, в ней утвердиться. Но если ученик не расписался с Гурудевом, если он не предан ему, если он не совершает каких-то усилий со своей стороны, то каким бы великим Гурудев не был и реализованным, да, то этого просто не случится, потому что это двусторонний. So I feel very strongly. Maybe Suniti did also feel, or maybe Gaurasundara Papa also feel, or maybe Radha Charan Papa also feel it. Gurudev
this time, especially this time, he wants to give us Sai Baba to us honestly. Like, you know, before also May, but now this time so fixing, you know, smashing our ego like anything, you know. Like I was, you know, for myself, oh my God, what to do, you know. I saw sometimes, oh my God, what to do, you know. I saw scared, you know. И Джанана Махарадж говорит, что в этот раз во Вриндаване, вот говорит, может подтвердить и Рада Чаран, Сунити, Гаура Сундара, то есть все бхакты, кто находились вот сейчас во Вриндаване, могут подтвердить, что сейчас Гурудев очень хочет все-таки нас установить, нас эту стаи Баву. И он делает это таким образом, что он разбивает наше эго. И я, говорит, сам был просто в шоке, я был удивлен, как он выбивал эго, да, я не ожидала. Если раньше это тоже было, но не так сильно, не так интенсивно, то сейчас Гурудев, он просто, говорит, разбивает вот все, что не попадает в это настроение, он просто разбивает. И все были, ну, очень удивлены, то есть поражены таким. You know, honestly speaking, I'm very dangerous position. И, честно говоря, я в очень опасном положении. Because, you know, many people say, you know, many people say myself, oh, you are my good day. Oh, you are my speaker. You know, you are like Maharaj. Я, говорит, в очень уязвимом положении, потому что для очень многих учеников я Махарадж, они называют меня Гурудев, учитель. This is very dangerous position myself. I feel it. Я сам чувствую, что для меня это очень опасное положение. Because, you know, I'm foolish, you know. I start thinking, oh, maybe true, you know. Oh, I'm, you know, I may be senior, or I may be Maharaj, I may be guru. Like this kind of misconception from me. Я чувствую, honestly, что я действительно, я, говорит, вам очень честно сейчас признаюсь, что мой ум настолько глупый, что он может действительно принять это за правду, что, о, я великий Махарадж, я старший, я такой знающий. Unknowingly, knowingly, I may be influence of Lava Puja Pratista. Profit adoration distinction. И я могу по незнанию, да, как-то незаметно стать жертвой вот этой лапхи, пуджи, пратишки, желания выделенности, славы и что там еще? Выделенности, славы, поклонения. Then taste is like this. You are Sai Baba 24/7 or not? That is my test, our test. И наш тест такой, находимся ли мы в своей стае Бави 24 часа на 7 или нет. Are you really dasan, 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 dasa, or dashi, dashi, of dashi, of dasi? In reality, you behave, you think like this? Это проверка, действительно ли мы все время в своей жизни являемся даса, даса, анудаса, или даси, даси, анудаси, или только какую-то часть времени притворяемся, меняемся. So how to see this? If we see other people, then we can understand who am I. Если мы видим себя как людей, то мы можем понять, кто я такой. According to behavior of others, reaction of others, we could understand what is missing or not. И по тому, как люди другие с нами общаются, мы можем понять, как мы с ними себя ведем, что нам не хватает. At that time we could see others feeling they're pleased or not. Ну, по другим можно видеть, если они довольны или нет, то есть как мы себя с ними ведем. This is my test now. Are you staying Baba 24/7? Are you really dasa, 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 dasa? Are you thinking really you are Radha Dasi or not?
И я чувствую, что для меня сейчас это большой тест, является действительно ли, нахожусь ли я в своей стайбаве всегда 24/7 и нахожусь ли я в настроении даса. This is my feeling, you know, with Gurudev. You know, Gurudev was kind of very kindly, mercifully want to give us Sai Baba. But the problem is we are ready to receive his Sai Baba. Or you are really surrendering? Do you have ego with you? Like this. Да, Гурудев сейчас это урок для всех. Он проверяет, стоит ли эго между ним и учеником. Предался ли он по-настоящему или только на словах? Готов, Гурудев хочет дать эту Sai Baba, но готовы ли мы ее принять? Или между нами с Гурудевом стоит это эго? Maybe, you know, this Roshan class, many Roshan devotees, no problem this, oh, I'm Sai Baba, but this problem for, you know, for me, not you, myself. И Чинана Махарадж говорит, ну, возможно, у русских вообще проблем с этим нету, и у них Sai Baba, у всех просто на все 100%, я говорю, только говорю для себя, что это моя проблема. Something I'm going to say, check yourself, check myself. Угу. Гурудев всегда говорит, думайте, проверяйте только себя. То есть вот смотрите только на себя, что вы делаете. Don't check others. Других, говорит, не проверяйте, не контролируйте. Because you are not to lie, you are not the position to check others. Потому что в вашу юрисдикцию не входит ваша обязанность проверка других. Because if we are dasana, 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 how lowest position can check? Highest position. Impossible. Если мы хотим быть даса, даса, анудаса, как же мы тогда можем быть в настроении контролирующих другими, других и проверяющих других? Sorry, I spoke wrong. So this is my honest feeling with Gurudev, and now we are hearing, listening, and you know, every time with Gurudev, just my feeling, also some I don't know the relation is there or not. But honest to you. Thank you for sharing. И Джанана Махарадж говорит, ой, я уже, говорит, так долго говорю, занял столько времени, но я просто хотела этим поделиться, потому что это то, что здесь происходит, то, что меня волнует, и то, что, возможно, будет для нас полезно. Просто говорит, вот, я не мог этим не поделиться. Тоже хочу кое-что добавить. Первое — это как Шри Гурудев развивает в индивидуальности Sai Baba, то есть вот эта способность концентрироваться на служении. Меня слышно, Галина Махарадж? Сейчас было, прервалось, поэтому еще раз, пожалуйста, повторите. Я могу просто привести пример практически, как Шрила Гурудев развивает в ученике способность концентрироваться на служении, то есть Sai Baba. Radha Charan, he's saying that now I want to say, to explain how Gurudev is developing this service mood and this fixation in Sai Baba. Не просто настроение служения, а именно как он развивает ученики концентрацию, вот этого способность концентрироваться на выполняемом служении. How Gurudev is developing the concentration on the service the disciple is doing. Я включил микрофоны. Вот. Харикатха закончилась. Он мне говорит, пожалуйста, отведи всех преданных на арати. Я такой, yes, sir. И забыл про микрофон. И стоит перед божествами. Вам посылают преданную в Раджа Бихарину. Раджа Бихарину. Или, нет, не в Раджа Бихарину. Вот Калькавалари написал. И Калькавалари говорит, тебя Гурудев зовет. Я прибегаю, он говорит, ты не выключил микрофон. Я выключаю микрофон, и начинает отчитывать. Говорит, как ты собираешься быть стхай, то есть Sai Baba, если ты можешь выполнить такое простое служение. Если ты включил микрофон, ты должен выключить микрофон. Я бы выключил, но Шрила Гурудев меня, я бы в процессе, то есть я переводил харикатху,
Вот она завершилась, я сейчас должен набрать название, чтобы выслать преданным эту переданную Харикатху. Он в это время меня мысль прерывает и говорит: отведи преданных полтарно на арати. Я, естественно, подрываюсь и бегу. Но если концентрация служения есть, это не помешает вспомнить, что надо еще выключить микрофон, это буквально там, пару секунд. Вот этот пример. И когда я пришел к нему, это сделал, он мне начал читать, как ты собираешься быть с Тхайей, с Тхайбайей, ты не можешь простые вещи делать здесь. Это он говорит, это вот то, что он хочет от нас, чтобы мы концентрировались на своем служении. На дело. He's saying a very astonishing thing, how Gurudev is teaching on the very simple things, how he's teaching to be concentrated on the service. So Radha Charan, he was translating some meeting with Gurudev on Russian. And then at the end, and he switched the mics. So he switched the mics and he started his translation. And after Harikatha, Gurudev, he asked him to take devotees to Arati. But he was, Radha Charan, he was sending this Harikatha to devotees. And when he heard Gurudev's order, he just stood up and took all devotees to the altar room, and he didn't switch the mics. So at once, one devotee from Gurudev, from downstairs, she came up and she said that, oh, Gurudev is calling you. And he came back, and Gurudev, he started to chastise him, like saying, what are you doing? Why you didn't switch off the mics? And Radha Charan, he was explaining that he was doing many, many things and he just heard an order and at once he fulfilled this order of him. But Gurudev, he was not happy because he said to him, how you will do your service, how you want to be in Sai Baba if you are not concentrated, if you are not thinking that when you are switching on, you should switch off after. You should be more concentrated to be in your Sai Baba. You can continue to read. Yeah, yes, or Kovasunda also would like to have. Add something. Radhe Radhe. Radhe Radhe. Happy to see you. I'm happy to see all of you. Yes, I'm very inspired about this explanation and the topic today, because I know that Gurudev is always like to speak about the breast of Srimati Radhika. And also, I know we are 2 weeks back, no? And also in this time, many times, 1 week only. Wow, seems too long time. He also speak about the breast of Srimati Radhika, and he make the point that what is meaning of breast? And he said breast means feelings, is similar. So, and also we can say bath, because what is meaning of a spiritual body? Spiritual body is full of feelings and a bath. And from whom we get these feelings and the bath? И Гаура Сундара говорит, что мы всего неделю назад приехали от Гурудева, но Гурудев и тогда говорил, описывал, да, славу Грудей Радики. И я очень, говорю, вдохновлен сегодняшней темой вашего зума. И что говорил Гурудев? Он говорил, что значит грудь. Да? Грудь — это чувство. И грудь — это эмоции, это бавы. И все, почему? Да, потому что все трансцендентное тело, оно состоит из эмоций, из чувств, из бав.
And actually, we can see in a practical way, like Jayananda said also, when we are together with Gurudev, how he is feeding us. Джайнанда, он уже поделился, да, как Гурудев, как он нас питает, да, как он питает наши чувства. He is, actually, he is feeding us in a, on our Sadakdeha, when we are with him, always more than we can eat. Он очень щедро нас кормит, то есть в нем та же самая, те же самые чувства, и он наши сады кадехи кормит просто до отвала, даже больше, чем мы можем съесть. And after some time in Vrindavan, you have to think two times: are you going to the meal to Gurudev place, or better today not? И ты иногда думаешь вообще, думаешь дважды, да, идти Гурудеву в комнату принимать просад вместе или нет, потому что ты оттуда выйдешь просто перекормленным. Because your stomach has to be able to get a double amount. Потому что если ты идешь Гурудеву, значит твой желудок должен будет растянуться минимум вдвое. And actually, when we meditate on this and how he fixed the breasts of Radhika, and we are really in the Manjari bath, we will recognize that this is the breast of Radharani, what he is doing on the other level. We see the material body. But actually, he is the right hand of Srimati Radhika, who is feeding us actually with their breast. We see only this big amount of khichdi on our plate. But if we meditate deeply and we are together with him in the Manjari bath, we will actually see this, that he is feeding us, feelings coming by this food of the guru, feelings that our baby body meant in a spiritual body, we are babies, that it is growing. Understand? Mm-hmm. Yes. И мы видим только внешнюю форму Гурудева, его вот его телесное, и что он делает, да, этим телом. То есть нам кажется, что вот он просто нас кормит, но если мы будем воспринимать его как служанку Радики, как ее посланницу, то мы увидим, как через него Радика кормит нас. И что вот этот процесс вот этого напитывания, вот этой маленькой, маленького новорожденного ребенка, вот этой духовной формы, которая в нас еще совсем не окрепла, она очень слабая, и Радика через Гурудева она кормит, она посылает эти чувства. То есть когда Гурудев нас физически кормит, то это... Радика посылает через него заботу, и она питает наши чувства. И за счет этого наша духовная форма, которая очень слаба пока, как новорожденный ребенок, она может расти и крепнуть. This is Gurudev's mood. He likes to feed his babies with his own breast milk. And on the material platform he is feeding us with khichdi. This is prashad. And this... Yes, Suniti is correct me. It's prashad, sure, but on the spiritual platform, it is the breast milk of a manjari what he is giving to baby manjari. И мы видим, как Гурудев кормит нас прасадом, и как он щедр в этом. И нужно понимать, что это манджари, да? Гурудев — это манджари, которая питает нас чувствами, заботится о нас, и это чувство приходит к ней от Радики. We can understand it by our own example, because if we go to Vrindavan and sit with Gurudev, we are fast growing.
even Zoom is nice, but if we are in Vrindavan, growing is 10 times more. Multiply. Yes. Mm-hmm. И Гаурасундара говорит, что Zoom, это, говорит, конечно, хорошо, это тоже работает, но очень важно быть во Вриндаване рядом с Гурудевом. Тогда наш рост, он просто в 10 раз увеличивается. То есть мы очень быстро можем расти, находясь рядом с ним во Вриндаване. And we can see our material bodies are not growing, but on a spiritual way we are growing. So that means there we are connected to a higher level. И наши материальные тела уже давно не растут, но наши духовные тела должны расти и развиваться очень быстро. И для этого нам, чтобы выходить на этот духовный уровень, нам нужно быть ближе к Гурудеву. And this is only possible by the association of a Rasika Vaishnava. Этот быстрый рост возможен и развитие духовного тела возможно только близко общаясь с Расика Вайшнавом. So, in the association of our Gurudev, we can grow and we get the feelings of his breast milk. His prashad. И находясь с Гурудевом, мы можем быстро расти, напитываясь этим молоком чувств. So, and for this we have to be close to our mother, but to understand that he is not our goal. He is in the service as a das anudas, how Jayananda explained. He is in the service to Swamini. И находясь рядом с Гурудевом, тоже важно не забывать, что не он цель, он даса, даса, анудас, как уже Джайананда Махарадж говорил, что наша цель другая, то есть Гурудев. Our Gurudev is preparing us for this, for our service on this level of a Manjari. Что Гурудев нас готовит к тому, чтобы мы потом совершали наше служение как Манджари. And when he speak about the breast, he make two examples. One who is the baby and one is the lover. When the mother, and our case is Radharani, when she take the baby, she open the breast by Owen, she is doing this by her own. But when the lover come, she will not open. He has to open, right? И Гурудев объяснял, да, много раз, что грудь, она доступна, да, открыта только двум личностям. Это маленький ребенок грудной и это возлюбленный. И если для того, чтобы покормить грудного ребенка, мама сама в любом месте, несмотря вообще на то, что кто есть вокруг, она открывает грудь, да, то есть она не стесняется, потому что нужда ее ребенка значительно выше, и она дает грудь ребенку в любом месте и сама, да, идет на это, то когда возлюбленный, да, то есть она не хочет открывать грудь, ему нужно самому это сделать. So there are different kinds of feeling. What are coming from the same breast? Поэтому смотрите, какие разные чувства, да, одна и та же грудь, и какие разные ситуации и чувства. In Radhika's case, there is to feed their babies, the manjaris, with the mood of service. Loving service, not only love is always there in this milk, but there is a different mood inside. So she's feeding their manjaris with the loving mood. They can grow. And there is another mood in that breast, meaning when Krishna is there. This is different. It is not the same. Manjaris cannot take this
they are even not interested and they will not grow with this path. Erotic Смотрите, path. Как одна грудь, она содержит в себе разные настроения, предназначенные для разных целей. А Радика питает Манджари как своих грудных детей настроениями любви. Хотя в этих настроениях любви тоже могут быть разные настроения, но она питает их этой любовью. И второе настроение — это настроение для ее любимого. То есть это уже такие эротические баллы, и они для Манджари не подходят. То есть они не могут этим не питаться, они этого не хотят. Поэтому видите, как одна и та же грудь, она выполняет разные функции. So, thank you, Gurudev, for your nice feeding our babies. Thank you all, your Manjaris. And now Suniti likes to... So when Krishna saw his own reflection in a jeweled wall of Dwaraka's new Vrindavan garden, he became amazed and said, Тогда Кришна увидел свое отражение в драгоценной стене сада Вриндаваны в Двараке. Он удивился и сказал, I never seen such an astonishing beauty before as this great stream of my own sweetness. Он сказал, о, я никогда ранее не видел такой изумительной красоты, подобной этому величайшему потоку моей собственной сладости. Even I become eager to see and to enjoy this sweetness just like Shri Radhika. Но он сказал, даже я жажду видеть и наслаждаться этой сладостью, как это делает Шри Радика. He steals his own mind with his own sweetness, and then he desires to embrace himself. Он похитил свой собственный ум своей же сладостью, и тогда он пожелал обнять себя. Being thus enchanted, Hari tells Srimati, I see two boys that shine like blue lotus flowers in your breasts, and their sweetness completely enchanted me. В подобном очарованном состоянии Хари сказал Шримати, «Я вижу в твоих грудях двух прекрасных юношей, сияющих подобно синим лотосам, и их сладость полностью очаровала меня». «Please make me your girlfriend». «Пожалуйста, сделай меня своей подругой». «These two boys are always staying in your heart». And without becoming your girlfriend, it will be very difficult for me to meet them. Эти два юноши постоянно находятся в твоем сердце, и не став твоей подругой, встретиться с ними будет большой проблемой. When I'm your girlfriend, these boys will embrace me, even if I'm not qualified, simply because they know that I am yours. Когда же я стану твоей подругой, эти юноши крепко обнимут меня, и даже если у меня не будет должной квалификации, они сделают это только потому, что будут знать, что я твой. One of them can embrace you or me, and the other one can embrace you. That will be most ecstatic. He's crazy. Completely. Один из них может обнять меня, а другой — тебя, что будет даже более экстатичным. I find it interesting because here Krishna is actually showing us the feelings of a gopi. He's showing gopi bath. Что это удивительно, да, Суните говорит, что здесь Кришна проявляет гопи бхаву. Mm-hmm. They want to be girlfriends with Radhika so they can also be embraced by Krishna. Это та категория гопи, которая дружит с Радикой только чтобы добраться до Кришны. So Krishna is of course completely enchanted by Srimati Radhika, who is allowing him to feel like that. И Кришна полностью очарован, полностью находится в этом настроении, и Радика заставила его чувствовать таким образом.
Krishna always wants to, you know, like he is like always wants to taste more rasa. And Srimati Radhika is rasa sar, so she gives him what he likes to taste. Природа Кришны все больше и больше чувствует все больше и больше разных вкусов, а Радика является резервуаром этих вкусов, раса сара, и поэтому она дает ему эти возможности, все, что он хочет, любые расы пробовать. So she is serving him by her beautiful breasts that are so shining and they are so reflecting his sweetness that he becomes bewildered. He is in bewilderment. Он Радика служит ему своими грудями, которые подобны зеркалам, и он, отражаясь в них, приходит в полное замешательство. A slight smile appears on Srimati's beautiful face when she hears the words of her lover, who's enchanted by seeing his own reflection. Нежная улыбка появилась на прекрасном лице Шримати, когда она услышала эти слова своего возлюбленного, очарованного своим отражением. The maidservant floats in an ocean of bliss when she hears the words of enchanted Shyam and she sees Shrimati's sweet smile. Служанка поплыла в океане блаженства, когда услышала слова очарованного Шьямы и увидела сладкую и нежную улыбку Шримати. Смотрите, it seems that our Mohan, the name Mohan, is this Krishna who is in such a situation, right? Because he is yes, in Mohan. Yes, he is bewildered. But so he's not Shyam, he's Mohan. He's yes. Mohan and he's Mohita. Not only this, but we can see this sweet intimacy between both. So he is speaking often about his feelings to her. Openly. He is sharing his beautiful feelings with her. And how sweet this must be. Imagine even in this world when two lovers are together and they sharing their most deep feelings together. Then we can imagine Radhika's most sweet smile when she listened this. И, ну вот, я добавила, что мне показалось, что имя Мохан, да, это вот именно такой Кришна, который полностью очарован, да, он в Мохите. Гаурасундара говорит, а вот можете себе представить, насколько это сладостно, когда он делится с ней, он раскрывает желание своего сердца, свои эмоции, свои чувства так открыто. То есть он делится с ней очень открыто. Даже в этом мире, когда двое влюбленных, они что-то переживают, да, внутри, и они делятся друг с другом, это очень-очень такие интимные, сладостные моменты. Что уж говорить про Радику и Мохана, когда они находятся в этой ситуации. И можете себе представить, говорит Гаурасундара, насколько тогда сладостна ее улыбка, когда она это слышит, да, эти слова. Насколько вот, что это за улыбка такая? How sweet is this view to see when Krishna, who is actually the in the personality of Godhead, no? When she is like an astonished small boy who is sharing this astonishment with Radhika and now also actually with us, because we have a view in this scene, in this moment, when he is looking, oh, wow, who is this bluish boy? And then he is explaining what he is desiring to become a gopi. So funny. И Гаурасундара говорит, что насколько этот момент сладостен, когда Кришна, который
является вот этим, да, всемогущим, вседержителем, да, и когда он как маленький мальчик, он находится в этой ситуации, когда он полностью без толка, видя свое отражение в груди его возлюбленной, и он искренне делится этими чувствами сумасшедшими, да, что у него аж Гопи Бава проснулась, настолько он, да, полностью очарован, и как сладко Радика ему улыбается на эти слова. Now we understand what is meaning of Madhuram, Madhuram. Да, и так можно понять, да, как песню, да, Madhuram, Madhuram. Shripad says, may this smile of Srimati Radhika protect us. Wow. Protect us from the burning fire of separation from her. Шрипада сказал, пусть же эта улыбка Шримати защитит нас от огня разлуки с ней. How is this possible that this smile can protect us from the burning fire of separation? We can ask this. How can this smile protect us for the burning fire of separation to her? Мы можем спросить, ну а как же эта улыбка убережет нас от огня разлуки с Радикой? Because this smile will like a print in our spiritual mind. It's like a deep samskara. Samskara. It's an image we never forget. And every moment we remember this smile, then the pain of separation will go. И ответ такой, что эта сладкая улыбка, она запечатлится в нашем духовном уме, как самскара, как глубокий отпечаток. И всякий раз, когда разлука будет нестерпимой, она будет проявляться в нашем уме. It's this most beautiful smile, what she showed when she listened to the sweet words of Moha. Эта сладкая улыбка вызвана вот этими словами полностью сбитого с толку очарованного Мохана, и отсюда она такая особенная сладкая. By saying us instead of me, Shripad shows how generous he is. Again? Говоря нас, защитить нас вместо защитить меня, Шрипада показывает на то, насколько он благороден. He prays for the benefit of others also. И он молит Шримати также и для блага других. Once upon a time, Shyam was enjoying with Radhika in a Braja Nikunja when he saw his own reflection in the mirror and he thought to himself. Однажды Шьяма наслаждался с Радикой во Враджа Никунджа, когда он вдруг увидел свое отражение в зеркале, и он подумал тогда. When I see my own sweetness in the mirror, I desire to relish it, but I can't. Он подумал, когда я вижу свою собственную сладость в зеркале, я желаю наслаждаться ею, но я не могу. When I thought about it, how to relish it, my mind ran after the thought of accepting the constitution of Sri Radhika. Когда я размышляю об этом, мой ум приходит к мысли о том, чтобы принять настроение Шри Радхики. In this way, Krishna accepted the compassionate mood of Sri Radhika and descended to earth as Sri Gaura Sundara to relish his own sweetness and to give the people of the world the opportunity to love him. Так Кришна принял страстное настроение Шри Радхики и не зашел на землю, как Шри Гаурачандра, для того, чтобы насладиться своей собственной сладостью, а также, чтобы дать людям мира возможность полюбить его. The smile that Radhika shows in this verse of Radharasudanidhi indicates that she gave her consent for this all-merciful golden avatar to come
and distribute love of God all over the world. Wow. Улыбка Радики в этом стихе показывает, что она дает свое согласие этой всемилостивой золотой аватаре идти и распространять любовь к Богу во всем мире. That is the hidden meaning of Shripad's prayer in this verse. Radha smitam patunaha. May Radha smile protect us. Что является скрытым значением мольбы Шрипады в этом стихе, когда он говорит, пусть же улыбка Радхи защитит нас. So it means that let Gaurachandra protect us. So he's hinting on Gaura Avatara, like this? Yeah, for me, I mean, everyone will feel maybe a little bit different what this depth is revealing according to their own understanding. Mm-hmm. Ну, я спросила, говорю, это значит, что здесь идет намек на вот эту золотую аватару, да, на Гаура Сундару. But it's amazing how this, you know, like for me, Shripad is I mean, Shilananda Das Babaji Maharaj is making the example that generally in Chaitanya Charitamrita, it is said that Krishna looked into the mirror in Dwaraka and he saw his beauty. But for Manjaris, we will see that he looked into the mirror of Shrimati's beautiful breast, and because they just have been in Ananga, in Union, he is so beautiful. Because her love makes him so beautiful, so, so, so beautiful and so enchanted. What is the difference of the mirror and the breast? What is the difference of mirror and Radhika's breast? We have to understand. Mirror has no feeling. Yes. And, you know, in some cases, they're saying that he saw himself in a pillar, in a stone pillar. And can you imagine the difference between to see himself in the breast of her lover and to see the stone pillar? Well, that is the difference between the Manjari bath and the God consciousness. So now you have to translate. Yes, translate. Прошу прощения, да, мы тут так это. Значит, Сунит, я спросила, в конце говорится, да, этого комментария, что это улыбка Радики, сладкая улыбка, где вот он себя захотел, Кришна, выразить как гопи, что эта сладкая улыбка была вот этой отмашкой для того, чтобы он пришел как золотая, как золотой Гаурасундара. И я спросила, говорю, и вот в конце, да, это значит, что Шрипада молится об этом, то есть он уже знает об этом, ну, как бы, да, то есть он на это золотой аватар намекает. И дальше, да, бхакты продолжили, что посмотрите разницу, да, в Чайтанье Чаритамрите говорится о том, что почему снизошел Кришна, да, он, где он привлекся с собой, что он привлекся с собой, увидев себя в зеркале. Вот. Но если мы находимся в Манджари Бхаве, то мы понимаем, в какой момент он привлекся. Не тогда, когда он увидел себя в зеркале, но когда он увидел себя в зеркале груди его возлюбленной. И вот эта разница, да. Я вспомнила, что тоже так же говорят, что он увидел себя в отполированной каменной огромной колонне. И вот можно себе представить, каково это, да, увидеть себя в огромном отполированном камне, да, свою красоту, либо увидеть свою красоту в зеркальных, вот этих покрытых капельками пота грудях своей возлюбленной. То есть где больше сладости, это даже сравнить невозможно. И тогда, да, Суннити Гаурасундара сказали, что смотрите, какая большая разница между знанием Бога, да, и Манджари Бхавой, да, вот этой совсем разные настроения, так же, как вот этот камень, да, и вот, ну, когда грудь, да, как естественное зеркало, живое, то есть наполненное чувствами, то есть он увидел себя в зеркале. So it means that he saw himself in a mirror of feelings and love of Radhika. That's the beauty, and I like to finish this in a short word, because the mirror, he is astonished. But in the breast of Radhika, he is overwhelmed. Overwhelmed. Overwhelmed.
And there, because Radhika can feel his desire, she agree with this smile, with his desire to feel what she is feeling when she see him, because he saw him. It's a little tricky to understand this. He saw himself in the breast of Radhika. And he was astonished. And then he was thinking, oh my God, what will Radhika think and feel when she see me? And in that moment, she understood his desire and agree with this, that he will feel her feeling when they are together. And so this was maybe the moment when Chaitanya Mahaprabhu was, I will not say created, but it was prepared for his appearance. Mm-hmm. And so beautifully explained here also. Now, so this exchanging of these feelings, how Radhika understand the feelings of her Mohan and how sweet her smile is. It's like when a mother understands the desire of a baby. She sometimes smiles and then, yes, you will get everything. Thank you. Beautiful. Okay. Сундара говорит, что я сейчас хочу подытожить то, что мы сейчас прочитали, да, и что обсудили. Говорит, смотрите, два совсем разных момента. Одно дело, когда Кришна увидел себя в зеркале, и он просто вот удивился, да, он был поражен. Но когда он увидел свои отражения, да, в груди Радики, это было намного больше эмоций, и он просто был вот, да, если там он был поражен, то здесь он был просто, ну, переполнен, да, он был просто сбит с толку, полностью вообще перешел в какое-то иное состояние сознания, когда в нем проявилась вот эта гопи-бава. И Радика, увидев это настроение, увидев это желание, она этой мягкой улыбкой, она его, да, благословила, тем самым, вот он говорит, я не хочу сказать, что был тогда спроектирован, да, как сказать, сотворен Махапрабху, да, но это было начало, как бы, да, вот этого настроения, вот этой лилы, да, которая в будущем свершится. Вот. Да. Janet, a little bit. Please, Jagannath Maharaj, enlighten us. So this is a very beautiful explanation from Gaurasundara. And I feel at first here in this sentence, in Dwaraka, he sees a kind of pira, golden jeweled wall. Of wall. Dwaraka's, yeah, jeweled wall. So then he wants to taste himself. And so at that time, like a little gopi baba, so he wants to taste as gopi. But here, Krishna in Nikunja, he saw two beautiful breasts of Srimati Radhika, and he was so much feeling. So he wanted to taste and also feel it. And at that time, so he wanted to taste Radharani's love. So, and she said, okay, she's smiling. It means agree. And also, at that time, not only Radhika's, not only Gopi Baba, or not only Radhika's feeling,
that smiling indicates, okay, you can learn as Manjari, you can feeling my love, because Manjari could know, could see both of us feeling. So this indirectly indicates Radhika smiling in Manjari Baba. И Джайананда Махарадж говорит, что мне, говорит, очень понравилось твое объяснение, да, ваше объяснение. Я, говорит, тоже кое-что хочу сказать, что здесь выше, да, говорилось о том, что Кришна увидел себя в отражении отполированной драгоценной стены сада Вриндавана в Двараке. Он увидел свое отражение и был удивлен, и в нем возникла тоже эта гопи-бава. Но когда он увидел себя в груди Шримати Радхики, и он был не просто, да, он был поражен, а он был просто переполнен эмоциями, чувствами, потому что грудь, да, это чувство, и в нем возникло желание тоже насладиться своей красотой, но также улыбка Радхики и дала ему благословение на то, чтобы он проникся настроением Манджари, потому что Манджари чувствует не только то, что чувствует Радика, но и Кришна. То есть увеличить его наслаждение, да, этими настроениями, дать даже больше, чем он просил. Ну, эмоция, Бриндаван лила, Радика и Мохан, sometimes they could meet. Sometimes they could not meet. So this time, as Gora Sundara or Gora Chandra, so we can meet in one body, and we can, you know, and then we can feel and taste together. Во Вриндаване Радика и Мохан, они иногда встречаются, иногда это невозможно. Но то есть их встречи, они могут прерываться, они могут не состояться. Но когда приходит Гаура Сундара, когда приходит Махапрабху, то Радика и Кришна всегда встречаются, потому что они находятся в одном теле теперь. And then, so Mahaprabhu is Radhika, but also Krishna also there. So they sometimes compete, you know, kind of competition. И Махапрабху там не только Радика, Кришна тоже там, и у них иногда как соревнования идут. You know, sometimes Mahaprabhu behave like Krishna, or sometimes Mahaprabhu has a feeling of Gopi, sometimes Mahaprabhu feeling has Radhika, or sometimes Mahaprabhu kind of could see as Manjari. So, you know, kind of they are come, you know, they are, but feeling is very, very, what is it? Very, in food. Yeah, multiple. And so also sometimes different feeling coming, different situation, different feeling coming. And then sometimes, you know, devotee may not understand, but the Rashka Vaishnava may understand, you know, this thing, because before we could not understand in, you know, even reading Chaitanya Charitamrita, there is Manjari Baba or not, we are not sure at that time. You know, but slowly we could understand, you know, or Mahaprabhu's may, you know, show us different feeling, different Baba. И Махапрабху, благодаря в личности Махапрабху есть и Радика, и Кришна, поэтому тоже он во время своей проявленной лилы, да, он являл разные настроения. Он то проявлял себя как Кришна, то он проявлял себя как Гопи, как различные другие аватары и как Манджари, порой тоже. Поэтому в нем заключены все вот эти чувства, да, все эти разные эмоции. И мы, когда раньше читали Чайтанья Чаритамриту, мы не были уверены, есть там вообще Манджари Бава или нет. So I don't know anything, and I don't know anything prepared, but due to, you know, Gaura Sundara and Suniti's, you know, talk, you know, I don't know what I'm talking, I don't know, honestly, but something coming out.
So nice. Я говорю, beautiful. Меня вдохновили Суните Гаурасундара, да, у меня спонтанно что-то идет. Я, говорит, не готовился ничего не такого. One more thing I like to share. When I listen to you, what is the real meaning behind this? Actually, this smile of Radhika, this moment of the smile, this is the Mahamantra. In that moment, she gave the Mahamantra. Because this is what Mahaprabhu left to us in the Mahamantra, what is explained by Gurudev. There is Krishna, there is Radharani, there is the moment when they are together, and there is the Manjari. And this is this smile what protect us for the feelings of separation, right? This is her smile. This Mahamantra is her smile, what she left in this world for us, for the moment when we are feeling this separation of her. We can chant the Mahamantra, and it is also explained on many places that in this Kali Yuga, when we are in this heavy separation of separation of love, in this Kali Yuga, there is no love. And that means Radhika is far. So we can take the Mahamantra. Now, how is explained? No? What is this verse? When there is no other way, there is no other way. Harinama, Harinama. Harinama eva kevalam. Yeah, this one. Kalaunasti, Kalaunasti. Again, what? Nastya eva. Anyway, it means that there's no other way to chant than to connect to this. You see this deep meaning of this verse, because we are in a time without love. And by the Mahamantra, we can remember her. We can remember the love of Radhika to us, to her babies. And so we can survive. This is the only way in this yuga, to survive without her, without love. И Гаурасундара говорит, что еще я вот, да, мне пришло такое, что это нежная улыбка, вызванная, да, этой ситуацией, это Махамантра. Потому что в Махамантре тоже в ней содержится и Кришна, и Радика, и их момент, когда они вместе находятся в Никунже, и даже Манджари, которая там же присутствует. И в эту Кали-югу, да, Махапрабху дал эту Махамантру. Для чего? Потому что Кали-юга — это такой период, когда нет любви, да, любовь очень далеко, духовная любовь, да, Радика очень далеко. И это Махамантра — это единственный путь, да, нет другого пути, нет другого пути, нет другого пути, говорится, да, для жителей Кали-юги, попасть в духовный мир, обрести любовь. И Махамантра — это вот эта нежная улыбка Радики, ее очарованного Мохана, этой Манджари, которая приближает нас, которая спасает от разлуки. Да, здесь было написано в комментарии, что эта улыбка защищает нас всех от разлуки. Так же, как Махамантра, повторяя ее, мы соединяемся с любовью, да, соединяемся с их любовью и тоже можем там присутствовать. Вот, и тем самым мы избавляемся от этой боли разлуки. Yes, I agree, Gaurasundara. And also today, also Gurudev is saying, any mantra is meant for Srimati Radhika. All Diksha mantra meant for Radhika. Wow. Even told any names. So you said, no? He taught us even all names, few names. All names of what? Of Radhika is hers. Of the mantra is her. Sure. Все мантры, значит, я просто не расслышала. То есть сегодня Гурудев с утра сказал, что все мантры, они все у Радики, да? А Рада Чарана, что вы добавили на русском? Можете громко просто сказать, у вас звук, вот я не слышу. Да, ее имена.
Все имена, ее имена? А все имена какие? Он говорил в контексте Гайтри, говорил, в контексте мантры говорил. Все имена, ее имена. Гайтри. And I would like to add something that came into my heart when I listen all of your beautiful feelings. So if we are so lucky, we have the association of a Rasika Vaishnava who is fully realized in their own relationship to Srimati Radhika as a Dasi and who's sharing with us her feelings, then why is there this desire that we want to multiply? Because Gurudev says we have to multiply. And that desire now comes from a completely different point of our heart. It comes because we want to multiply the glories of Srimati Radhika. Because now we have understood how merciful she is, how loving a mother she is, how a divine mother she is to all living beings. And now they are calling us back. And so we want to spread her glories. When love is in the heart, we like to share, right? Mm. This is sharing of love. And when this love put in our heart by the mercy of Gurudev, then it's the coming from the source of love, from Radhika. And this means Sampradaya. And if we get this love, we cannot stay at home only and sit and feel this burning inside. We have to share. For this, our sharing is so beautiful. We can share the love. И еще, да, добавляют, что он общается с Расика Вайшнавом, да, с тем, кто уже себя осознал в отношениях с этой божественной любовью, с Радикой. Мы напитываемся этой любовью, и нам уже становится невозможно просто держать это внутри. То есть Гурудев всегда говорит, вы должны приумножать, вы должны умножать эту любовь, да, эту славу, вы должны говорить о славе Радики, вы должны воспевать, да, вы узнаете так много о ней, вы можете прочувствовать, да, ее как вот эту материнскую, да, баву, ее материнское чувство к нам, ко всем, как божественную мать, и вы должны умножать ее славу, говорить об этом. И это невозможно не делать, если мы получаем от Гурудева так много любви, да, естественным образом переполняясь, наше сердце, оно хочет делиться, и мы начинаем об этом говорить, мы начинаем делиться об этом, да, и вот мы можем делиться этим здесь, на зумах, мы можем делиться этим везде, где бы мы ни находились. That will give a new feelings, no, to Maha Mantra. It's not only, oh my Lord, please help me, I am suffering, and give me some money, some this or some that. It's about love now. Let the love increase in myself. Let me serve love and let me share love. And that is, I think, the highest feeling that we can develop for ourselves and in the service of Swamini and in the service of our dear Gauranga Mahaprabhu, Gaurangi. И повторяя Махамантру, мы теперь знаем, да, что это не просто о божественная энергия, да, о еще займи меня в преданном служении, а что это воззвание к любви, это воззвание к тому, чтобы обрести любовь, чтобы иметь возможность ей делиться, ей служить. Таково значение Махамантры, на которое можно медитировать. Русские бхакты, может быть, кто-то хочет что-то спросить или сказать, тоже поделиться на этот счет, потому что тема такая очень интересная, прямо какая-то вот она такая зажигающая медитация, очень вдохновляющая. О том, откуда взял вдохновение Кришна для того, чтобы явиться как Гауранга. И почему Гауранга, да, такой наполненный эмоциями, да, как Гурудев говорит, сентименталистов. Я когда класс слушаю, мне так смешно. Там эти бхакты из Южной Америки, и когда он приезжал, там сентименталистов было.
so Mahaprabhu is so like sentimentalist, how Gurudev is saying, because he saw himself in the feeling mirror of his beloved. So that's why he's so emotional. Пожалуйста, кто из русских, кто-то что-нибудь скажите. Может быть, вопрос какой-то? Yes, I'm asking Russian bhaktas maybe also to share, because most of them, most of us, a little bit shy to come out, to show himself. Прямо Рупа Прабу, может быть, что-то хотите сказать тоже. Мадави, просто я тут не вижу, кто присутствует. Агадамана Прабу. Сумати, Гаураприя, Према Мадури. Просто вот что пришло на сердце, вот как здесь, да, то есть мы делимся, не просто там вспоминаем, да, что подходит, а вот что приходит на сердце. Я сразу вспомнила Шичайтанья Аштаку, где говорится о том, почему щеки Гаурасундары в румянец, почему украшает румянец, потому что в его сердце постоянно встречаются Рада и Кришна. Это мне вспомнилось. То, что приходит, да? Ну, тут намекают, что время уже завершилось. Все, тогда. Ну, ладно, если... So the time is up, he's saying. You want to say something? Yeah. So, so after hearing, you know, Suniti's explanation, Mahamantra, today Gurudev is saying, you know, Jibedaya, Namaruchi, Vaishnava Seva, this including this Mahamantra. And if we understand really, then our Sadaka Deha, or even Siddha Deha, we may do these three things. That's I felt. Wow. Можете перевести Рада Чаран? Вы же тоже присутствовали, просто я не, ну, не особо поняла. Okay, and after hearing Suniti did his one of meaning of Mahamantra. So then I felt, oh, this Mahamantra including Jibedaya, merciful unto Jiva, including myself, and Namaruchi, we are tasting of chanting Nama, and also Vaishnava Seva. If we understand, we love, we give to love everybody, we share feeling to other devotees, this also Vaishnava. So this mantra meaning, including this Ibedaya, Namaruchi, Vaishnava Seva. That I felt, honestly. So nice. То есть Джанан Махарадж говорит, что когда я слушал, я понял, что эти три принципа важны. Дживи Дуэ, милость в Дживи, Намаручи, вкус к святому имени, и Вайшнава Сева, служение Вайшнава. Все это включено в Махамантру. A Gurudev saying, yes. Jibedaya means not only save others, save at first myself. Be kind to myself, be merciful to myself, my atma, my swarup. И сегодня еще Гурудев говорил, Jibedaya прежде всего означает, то есть милость к Jibe означает прежде всего милость к себе, то есть обрети милость для своей Jibe, то есть для себя, обрети милость к Шримати Раде. So at first we may chant, oh please, Muhammad, please save me. I am suffering. You know, I want to be, you know, I want to be self-realization. I want to be with you, like say myself. And then mind become broad. Oh, I want to help. I want to share. I want to give love. This is Mahaprabhu feeling. И вот когда Джива получила милость Шримати Радхики, реализацию, чувство, переживание, когда сознание расширяется,
И в этом сознании оказываются другие, то есть джио, это начинает замечать другие джио, их страдания, ты направляешься в страдания и хочешь, о, я хочу и им дать это. And then automatically Mahamantra the taste, any mantra taste increasing. This is Govardhan. Feeling also increasing. Тогда Mahamantra начнет усиливать переживания, чувства, и человек начнет испытывать вкус этого. Then we become very humble, no ego. So I want to serve, I want to help others. This is Vaishnava saying. Появляется смирение, естественно, очень, очень естественное состояние нежного, такого доброго сердца, когда я хочу служить другим. So therefore, Sunita's explanation Maha Mantra, including Jivedaya, Namaruchi, Vaishnava Seva. That's I feel. Поэтому то, что я чувствую, это то, что объясняет Суниты, включает эти три важных принципа. Джиби, доя милость Дживам, Намаручи, вкус святому имени, и Вайшнава Сева, служение Вайшнава. This is the mercy of when we are coming together and churning with Gurudev's blessings the purport of our dear Anandadas Babaji Maharaj, who's also self-realized Dasi. I feel that some of that dust has come on our heads today and in our hearts. You are muted, Govinda Mohini. И Сунити говорит о том, что когда мы собираемся вместе, мы можем повторять эти слова Шрила Ананта Даса Бабаджи и получать вот эту пыль себе на голову. И я чувствую, что сегодня какие-то пылинки, да, нам опустились. Then means our feelings are increasing, and everyone is helping each other to feel more and more deep, and then it becomes Анандам Буддивардханам. И мы, находясь вместе, помогаем друг другу чувствовать все больше и больше, глубже, и тем самым происходит вот это Анандам Буддхиварданам. So thank you all for sharing your feelings and being here with us in the early morning in Europe and in the midday of Vrindavan now. And please give our humble pranams and big smile to Gurudev that we hope we have pleased him today with our little small sharing. Yes, and that we would like him to be in our Zoom. And we have missed him. You have to tell him, Radha Charan and Jainanda Maharaj, how we missed him. Yes.